Странная вещь современная жизнь. У нас есть все. Телефоны умнее нас, еда в один клик, работа из дома, связь с любым человеком в мире, но почему-то счастье стало не больше. Раньше телефонов не было, интернета не было, даже телевизор был не у всех. Зато было время. Мы выходили во двор, и там всегда кто-то был. Соседи знали друг друга по именам. За солью ходили без звонка, за морковью через забор, и никто не считал это странным. Это была жизнь.